Маскировка звукового оружия. Секрет того, почему возле жертв всегда так много людей с рюкзаками, в том, что там спрятана звуковая, акустическая пушка ЛРАД. Им важно обогнать вас и пристроиться так, чтобы рюкзак и вы были на одной линии атаки, потому как пушка располагается спиной к преступнику и дулом к вам, не нанося каких-либо повреждений последнему. Делают они это везде, проще всего, когда человек идет по прямой, но могут также пристраиваться и атаковать в магазинах, метро, торговых центрах. В случае, когда мишень приостановилась, могут перекинуть рюкзак вперед, делая вид, что копаются там или поправляют что-либо. Будьте бдительны.